крупному городу-муниципалитету. Следующий, друзья, слайд. Ну, здесь мы говорим, конечно же, о городе-муниципалитете Никосия. Никосия, которая, как я вам говорил, разделен, это столица, южная часть острова Кипр разделена на две части. На северную греки, вернее, южно-греки киприоты, северно-турки киприоты. Ну, вы знаете события, которые произошли, да, на острове Кипр в 70-х годах. Итак, мы говорим, друзья, о квартирах, новых квартирах. Договоримся так, что по значит, классификатору, который я использую, есть класс А и Б. Ну, я его использую, на самом деле его придумали, я так понимаю, что люди, которые, греки-киприоты, которые, в общем-то, что-то строят здесь, понятно, компании-застройщики, и проживают, да, на данной местности. Это новые здания, сооружения, выполненные из энергосберегающих материалов, где, как гласит молва от застройщиков, зимой не холодно, а летом не жарко. То есть, ну, назовем это условно новое жилье, так, чтобы было понятно, да, не перечислять вот эти все классы. Также есть старое жилье, условно назовем его так. Это дома, сооружения, в которых находятся квартиры, выполнены не из энергосберегающих материалов, где, говорят, прохладно зимой и летом жарко. Ну вот я живу в таком доме, который относится к классу С, наверное. Он, в общем-то, ну, понятно, что как таковой зимы нет на Кипре. Есть, так сказать, вот сезон дождей, месяц уже идут дожди, причем такие хорошие каждый день. И, в общем-то, я не чувствую, что как-то так замерзаем мы в этом доме. Поэтому все это очень условно. Но, конечно же, новое жилье, оно больше метражами. Новое жилье, как правило, мы сейчас говорим только о многоквартирных домах, домовладениях говорим, сюда не попадает виллы большие, да, они там, ну, стоят по-разному, бывает там и от вполне бюджетного как бы жилья до каких-то фантастических космических цен в несколько, может быть, даже десятков миллионов евро. Итак, сейчас мы говорим о апартаменты класса А и Б, договорились, что это будет у нас, будем называть это новое жилье. И вот теперь смотрите, новое жилье показало за месяц снижение минус 0,06%. Ну, на карте вот я показываю. Посмотрите, сколько, так сказать, вот это ценовые зоны, так называемые, в город, муниципалитет Никосия, сколько входит ценовых зон. То есть это исторически сложившиеся географические места, где проживают, или микрорайоны, можно так их назвать, наверное, проживают греки-киприоты. И посмотрите, как очень сильно отличается стоимость квадратного метра. От 1737 евро до, условно говоря, 4600 евро. То есть вот это все также имеет отношение к административно-территориальному делению. Картографы называют это еще ценовые зоны. Итак, вы можете посмотреть внизу подытоживающие данные. Всего в целом, там, где мы зафиксировали, есть для продажи недвижимость, квартиры мы сейчас говорим. Видите, здесь много еще, где не присутствует просто ни одного объявления. Мы видим, что в среднее арифметическое число, как считается оно, вы знаете, в целом по городу, муниципалитету Никосия это 2980 евро, что, собственно говоря, и показало нам снижение минус 0,06%. Вот эти 2980 евро также на карте, то есть вы можете смотреть. Давайте посмотрим, что произошло в динамике 12 месяцев, то есть это тенденции, мы сразу будем говорить. Сначала колебательные процессы длиной в один месяц, потом тенденции. Тенденции положительные, то есть мы видим на протяжении года рост стоимости квадратного метра нового жилья в муниципалитете, городе Никосия. Видим, что в январе 2025 года это было 2866 евро стоимость квадратного метра. И уже в январе 2026 года это 2980 евро за квадратный метр. Ну, те же самые цифры вы можете вот здесь увидеть, да, внизу, что нам показало динамику роста плюс 3,96%
за год, друзья. То есть это вполне ведет себя адекватно рынок. Почему я называю адекватный? В конце видео мы разберемся с основными макроэкономическими показателями, конечно же, прошедшего 2025 года и почему вот все-таки недвижимость должна незначительно дорожать. И это адекватное поведение рынка. Дальше, друзья, следующий слайд, он посвящен уже старому жилью. Класс, помните, мы говорили C, D, E, F. Это старое жилье, кстати, проживаю в таком классе жилья. Также муниципалитет Никосия. Смотрим, что у нас рост за месяц плюс 0,26%. И среднее арифметическое число, видим здесь на карте, 1929 евро стоимость квадратного метра. Что, собственно говоря, достаточно сильно отличается, ну почти в 1000 евро. Видите, здесь 2980 новое жилье, а старое 1929 евро за квадратный метр. Что показало нам, друзья, за месяц незначительную динамику роста, всего лишь плюс 0,26%. Да, друзья, мне вот задают вопросы, говорит Андрей, ну вот скукотища, ты, в общем, там какие-то цифры нам показываешь, нам это не интересно, нам надо, там, я не знаю, там, снимай эти мультфильмы или как они называются, видеоролики, где там жилищные комплексы, рекламирую квартиры, сколько это стоит. Друзья, я занимаюсь наукой, я не занимаюсь продажей недвижимости, это ну, абсолютно кардинально противоположные две профессии. Поэтому зачем столько много цифр? Объясню очень просто. Люди, которые предполагают продать или купить свою недвижимость, они могут использовать данные, статистические данные для того, чтобы понять рыночную стоимость своей недвижимости. Сюда входит только, напомню, жилая недвижимость без вилл. Очень просто делается, находите, где находится у вас данного класса недвижимость, там, допустим, вот 1350 евро квадратный метр, умножаете на метраж вашей недвижимости, которая у вас по техническому паспорту, и вы примерно получите среднюю рыночную стоимость вашей недвижимости, которую вы планируете, допустим, продать или же, наоборот, планируете купить. Еще раз повторюсь, данные алгоритмы были заложены, ну вот на Кипре сколько людей проживает, да, и до войны сколько проживало в Украине, просто сравнение. Данные алгоритмы были, так сказать, мною и компанией Olymp Consulting разработаны для налогообложения недвижимости при продаже по целому огромному государству, по стране, где проживало до войны порядка 45 миллионов человек. Ну, надеюсь, объяснил, зачем эти цифры нужны. Дальше, друзья, давайте посмотрим, что же все-таки произошло за год со старым жильем в муниципалитете Никосия. Видим, что в январе месяце 1859 евро стоимость квадратного метра. В январе 2026 года, спустя 12 месяцев, это уже 1929 евро за квадратный метр. И вот здесь внизу вы можете посмотреть красной чертой подчеркнуто, да, мы видим 1929 евро. Это у нас январь 2026 год. И рост за год плюс 3,74%. То есть вполне себе адекватно ведет рынок в столице южной части острова Кипр, муниципалитет